Конечно, я говорю, врешь, Поди, вот, блядь. Он там, блядь, мне лечить. Я вот, блядь, с ним разговариваю, но звоню ему, что, говорю, Лехина делаешь? Райнуха. Устроился на работу. Он устроился, я говорю, что делаешь-то? Что делаешь? Валютой торгую. Валюта Я говорю, ты где, пиздец, взял-то на валюту, блядь? Сейчас меня поднатаскай, а ты все будет заебись. Вот собрался ехать-то, ему звоню. Ну что, говорю, поедешь со мной? Он, не, я завтра на работу выхожу. Я говорю, куда? Он, мебель собирать. У Сковородино свернули с трассы М5 в сторону Якутска. И сразу закончилась дорога. Большая часть пути была позади, но оказалось, эта большая часть была лучшей. Супер Варик едет где-то сзади, за мной. Впереди меня идет наш сенсей дядя Вова. Периодически пропадает связь в этих местах. Ну, это касается оператора МТС. Других я не знаю. Вот. Дорога как была, так и осталась. Такой, какую мы ее увидели после того, как свернули с Сковородино. Вадик пытался дозвониться до нашего водителя, который вчера находился в Тынде. Алло. Не волнуйся, просто алло, люблю в палец говорить. Связи нет. Связь, да, пропала? Да. Видимо, связь пропадает постоянно. Ай-га. Будем где-нибудь, Ну, я тоже думаю. где-то там, наверное, будет доску, блядь, привязать, нахуй. Да, хуя разберется, ё-моё, на этой дороге. Да, надо будет, давай остановимся день. Что-то придумаем. Мастер телевизора сигарет будет, блядь, нахуй, остановить. Через сколько будет? Хуйня на вот час вот первая. Это километров 40, что ли, она трасса. Понятно. Через 40 километров надо будет перейти. Совсем издевательски выглядит знак об отмене ограничения скорости, блин. На таких дорогах, блин. Привет! Владика кепка новая. Дядя Вова подогнал. Последняя кража осталась. А это наш сенсей, дядя Вова. Наконец-то мы его при дневном свете фотографировали. Вадик собрал вообще здесь банду, целую армию, блин. Приехали, дядя. Приехали отец и сын, но без этого, без Святого Духа. Дядя Вова всю дорогу ругается, что мы много спим. Да, конечно. Вон и сегодня Сколько еще тащиться, Дотащимся потихоньку как-нибудь. Дотащимся потихоньку. Хуя. Дядя Вова не стал нас ждать. Поехал. Моя стоит ласточка. В одном месте грузились с Вадиком, поэтому у нас груз одинаковый. С утра сразу же техника работает. Че, попрем? Я за вами, я-то первый раз здесь. А я что буду?
Что, тоже? Я первый раз нахуй. Ну здорово, скажи что ли, бля. Ну как? Да пиздец. А вы что, тоже первый раз? А ну, поехали. В пути мы уже 1,5 часа. Пейзаж, как говорится, не изменился. Так, крадемся потихонечку, 14 км в час. Расход, правда, увеличился. Да, будет видно, нет. С 28 до 31 литра на 100 километров увеличился расход. Быстро ехать не представляется возможным, потому что везде скальник, и он выбивает резину. То есть можно запросто пробить колесо. Оказывается, в Соловьевке, или как мы деревню проехали сейчас, жили старатели. Мы сейчас вообще находимся на историческом месте. Тут погиб Сергей Лазо, революционер российский. Сейчас даже памятник покажу. Он меня не видит. На, режь. Дядя Вова говорит, на площадке встанем, попьем. Ты знаешь, что здесь золото копают? Бери лопату, пошли. Вот место, где погиб Сергей Лазо, сражаясь с бандой белогвардейцев. Рассказывают про Сергея Лазо. Да. Вот появился участок с новой дорогой, с новым асфальтом, с новым покрытием. Можно расслабиться, покурить. Не знаю, надолго ли только хватит этой дороги. Вот и асфальт кончился. Кончился. Все. Опять будем ехать медленно и тихо.